Друзья, всем привет! Сегодня мы находимся на нашей выставочной площадке. В гостях у нас Андрей, представитель компании Артон. Приветствую! И у нас на площадке появился вот такой замечательный камин, который станет сердцем нашего демонстрационного дома. В чем заключается особенность вообще этого камина и в целом каминов завода Остов? Особенность того, что это не простая топка, она двухсторонняя. Имеет два стекла, фронтальное и боковое. То есть больше обзор огня. Камин центральный, и он занимает основное место в помещении. С любой точки помещения хороший обзор огня. Здесь 4-миллиметровая сталь, да? Это 4-миллиметровая сталь, да. Стены футированы 3D-панелями. Специально это фирменная вещь завода Остов. Выглядит стильно и надежно. Дверь поднимается вверх у этой топки. Также есть возможность чистки стекла, то есть это боковое открывание. Такие две щеколды отжимаются, и стекло открывается. Ручку можно убрать, да? Ну и вот выемная ручка, которую вы взяли, не нагревается. По необходимости взяли, подняли. Данный камин производства завода Остов, модель P2S8457. Масса камина составляет более 350 килограмм. У нас в проекте дома сразу была предусмотрена установка камина, поэтому здесь мы предусмотрели дымоход. Однако, если вы после строительства дома решили установить камин, это тоже возможно, правильно? То есть мы подгоняем место таким образом, чтобы дымоход не попал в стропила, там проходим через перекрытие и также без проблем его устанавливаем. Поэтому, если вы вдруг построили дом, но забыли камин, и его вдруг захотели, то это тоже возможно. По поводу монтажа. Устанавливается топка, подключается к дымоходу каминному. То, что вы сказали по поводу дымохода, да, его можно поставить в любой момент. Даже если в проекте он не заложен, то есть можно его смонтировать. Но лучше все-таки это делать в процессе еще проектирования. Так будет и правильнее, и дешевле в итоге обойдется. Но хотя возможен вариант и монтажа дымохода после строительства дома. Но тут сложности возникнут, меньше возможности установки. То есть мы будем ограничены какими-то условиями. Да, условиями стропил и крыш, планировки. Здесь идет у нас сэндвич, правильно? Да, сэндвич-дымоход, он проходит через шахту, которую уже запланировали, видимо, в процессе проектирования. Поднята шахта из материалов, из кирпича, и через нее сэндвич-дымоход выходит там на нужную отметку, а сверху будет классическим зонтом закрываться все это. Каминная топка — это еще не сам камин, то есть его нужно сделать декорацию вокруг, то есть фальшкороб так называемый, который выполняется из негорючих материалов. Каркас делается по нагрузкам, рассчитанный на тот материал, которым будет все это облицовываться. Обращу ваше внимание, что несмотря на достаточно такой лаконичный и строгий вид камина, да, вот в таком состоянии, его можно было бы даже, наверное, и применить в каком-то интерьере типа лофт. Однако этого делать категорически не рекомендуется, потому что при розжиге камина металл очень сильно нагревается и просто можно случайно обжечься от него. Поэтому камин требует отделки. Отделка может быть самой разнообразной. Здесь мы выбрали как раз отделку крупноформатным керамогранитом, это который 3 метра высотой, чтобы не было никаких швов дополнительных. Соответственно, это тяжелый материал, и здесь применяется такой металлический профиль из квадратной трубы, который будет нести все необходимые нагрузки, да, выдерживать вес этой плитки. Потому что если бы мы применили здесь, например, какие-то облегченные гипсовые панели, или это могла быть декоративная штукатурка, да, здесь достаточно было бы профиля КНАУФ того же. То есть мы сделали бы, по сути, тот же каркас, те же негорючие панели, да. Абсолютно верно. И просто отделали бы штукатуркой. Здесь вес бы не требовался, и можно было эту конструкцию упростить. По поводу плитки, ее можно и до, и после монтажа камина укладывать, потому что многие заказчики спрашивают порядок монтажа. Камин монтируется после заливки стяжки и оштукатуривания стен. Это самое подходящее время для монтажа камина, потому что все чистовые отделка уже после монтажа. Камин ставится на стяжку, правильно? На какие-то твердые основания, то есть не на чистовые покрытия. Просто нужно оставить место для его установки. Для хорошей и правильной работы камина обязательно нужна приточка. Либо под камин, если это есть возможность, либо в помещении. То есть через стену сверлятся специальные клапана приточные. Из объемов каминной топки рассчитывается и объем воздуха, который необходимо подать в помещение по дымоходу. Необходимо избегать больших смещений дымохода,
чтобы уменьшить сопротивление, ну, то есть чем больше смещения дымохода, тем, соответственно, нагрузка, эффективнее каминная топка будет работать в любую погоду. Дымоход монтируется исходя из кровли, расстояние до конька. Есть схема расчета дымохода. Если это ниже 3 метров, то там 10 градусов ниже конька возможно. Если ближе, то дымоход на полметра выше конька поднимается, ну или около того. При монтаже фальшкороба камина, то есть для отвода тепла, предусматриваются вентиляционные решетки, которые ставятся либо по фронту с лицевой стороны, снизу для забора холодного воздуха, а сверху для выхода горячего, ну либо с боков. Это уже зависеть будет от фальшкороба самого, ну и размещения его, пожеланий заказчика. Кому-то не нравятся решетки сами, которые с лицевой стороны, хотят их максимально спрятать, решетки необходимы. Для того, чтобы все равно от камина излучение идет, если ручка нагревается, а так ее убрал, по необходимости воткнул, аккуратно вверх поднял. Угу. Насколько он требует определенного ухода за собой, там, какие проблемы, нужно ли какое-то обслуживание? Потому что многие хотят дом именно с камином, да, это такая мечта, сидеть в своем доме, в гостиной, наслаждаться огнем. Что за этим стоит и к чему нужно быть готовым? Конкретная модель достаточно неприхотлива, особо чистить ничего не нужно. Дымоход, если топить правильным топливом, ну, сложно очень его засаживать, забить сажей. Правильное топливо это какое здесь? Березовые дрова, они должны быть сухие, лежаться пару-тройку лет. Чем суше дрова, тем, естественно, они меньше выделяют влаги, вот эта копоть, которая садится на дымоход. Ну и засаживание стекла, опять же. Ну да, потому что сырыми, когда топишь, они начинают трещать, брызгать этой смолой, там, прочими вещами. Да. Засаживают стекло, ну то есть чаще чистить его просто придется. Если с 3D панели все это выгорает, ну, то есть ничего там не остается от температуры, то стекло достаточно активно закидывается сажей. Это напрямую зависит от влажности дров. И еще то, что топка сама большая, температура там так высоко не поднимается, чтобы она сама выгорела. Если на печах каминов из-за особенностей конструкции сама выгорает почти полностью, то здесь такого не случится. Да, здесь такого не случится. Так, ну по поводу обслуживания. Как любой отопительный агрегат, раз в год нужно делать ТО, осматривать герметичность каминной топки, состояние дымохода, оголовка. Ну, это специалисты должны делать. Ну, герметичность мы можем, наверное, сразу, да, увидеть, то есть по следам какой-то копоти, если она... Копоти, ну, не всегда. Копоть может просто ЦО выкидывать, от которой голова просто болеть будет, и все. Специалист приедет, снимет винт-решетки, опустит камеру, посмотрит все это. То же самое и с дымоходом. Если вдруг неправильным топливом топился, либо особенности вообще дымохода, ну, то есть может засаживаться. Тоже нужно смотреть на состояние дымохода. В общем, как и любой прибор, камин требует за собой ухода, нужно поддерживать его в рабочем состоянии, проводить определенные ТО, и он будет радовать вас теплом. Компания Артон единственный в Новосибирске дилер завода Остов, уже больше 15 лет на рынке и наши партнеры. Возможности модельного ряда фирмы Остов очень большие. Ну, то есть это топки как с фронтальным стеклом, так и угловые. Еще есть трехсторонние, вытянутая, тоннельная топка, сквозная. Абсолютно можно подобрать любую топку под ваше помещение и интерьер. Мы закрываем все потребности. Поставка топки, всех материалов, дымохода, монтаж, сервисное обслуживание камина. Возможно заключить договор с заказчиком на обслуживание. Каждый год можем проводить ТО, которое необходимо, смотреть состояние камина, ну и заключение выдавать. Ну, то есть под ключ от подбора до поставки, до обслуживания. Все верно. Да, здорово. Обязательно подписывайтесь на наш строительный канал. А если у вас остались вопросы по выбору, установке и обслуживанию каминов, обязательно пишите ваши вопросы в комментариях, и мы на них ответим. А я с вами прощаюсь до следующих видео. Пока!